Он кто, вашу мать? Кто этот жулик, который почему-то заканчивает свое сообщение фразой ⁇ честь имею ⁇ Во-первых, напомню, это было офицерское обращение в царской армии. Он не является военным офицером. Какое у него воинское звание? Какое воинское звание у этого куска? Понятной субстанции. Як може легендарне подразделение Ахмат в своїх рядах держать «это»? Жабо Гадюкінг на болотах вийшов на новий рівень. Від Хто ти такий до хорошо виглядіш всього кілька моментів. І ось пропагандист Соловйов вже вибачається перед чеченцями і командиром спецназу Ахмат Апті Алаудіновим. Здравствуйте. Моє отношение к. героическому подвигу чеченского народа, к легендарному спецподразделению Ахмат, к спецназу Ахмат или ко многим другим Чистями судненням каторносіти вдаючись государством дітей герої Росії Ахматажа Кадирови. Хорошо, з'яснює. Ось так Владимир Рудольфович принизливо вибачався перед чеченцями після своїх же звинувачень на адресу Кадирівського воєнкора Романа Альохіна. у своїх ефірах обурювався, чому цей зетблогер підписав контракт із Ахматом. Прослужив там всього 23 дні та ще й отримав якісь нагороди, як каже Соловйов. Отримав їх незаслужено. Кадирівці сприйняли наїзд трупера Кремля як особисту образу і вирішили показати йому, хто верев головний. Хотів би вам напомнити, що якщо ви мені задаєте питання в інфополі, спрашуєте у міністра, у ДВКР, у всіх ви спрашуєте, чому Альохін знаходиться в рядах армії і ахмата спецназа. Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь. Алехин, спокойно, как и другие. 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил четырехмесячный контракт и пришел ко мне по контракту. Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами. Ох, звучить як погроза. Хоча воювати вони вже почали, як мінімум у соцмережах. Як ви зрозуміли, лапті Аладіна образилися, що Соловйов не зателефонував йому особисто, а висловив своє обурення щодо Ахматівського бійця публічно. Я обращаюсь к тим, хто довжний ну, соблюдати режим секретності, поэтому всім служить. и к ДВКР, и к прочим структурам, глубоко уважаемым. Скажите мне, пожалуйста, а вот этот человек, и обращаюсь к руководству подразделения, где этот человек служит, к моему другу, генерал-лейтенанту Аптеарону Чалаудину, возглавляющему легендарный спецназ Ахмат, глубоко уважаемому руководителю непосредственно Аиду, это у вас кто? Вот этот человечек кто? подписавший контракт с кем? Он воин Красной Армии? Тогда объясните мне, пожалуйста, почему он все время дает интервью? Хочу напомнить, что это, если говоря, противоречит уставным и прочим документам Красной Армии. То есть кто ему позволил? Он, у него какая военно-учетная специальность? Он проходит службу в качестве кого? Болтуна на доверии, он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему? И рассказывает им детали операции? Я просто хочу понять, это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? Он кто? Вашу мать! Це почалося з того, що 19 березня Соловйов різко розкритикував Альохіна, який, до речі, ще колись був радником губернатора Курської області, за інтерв'ю Патріку Ланкастеру, в якому Z-блогер розповідав про свою, нібито, ключову роль в горизвісній операції труба. Та що на Курщині, пам'ятаєте, коли окупанти лізли в тил ЗСУ по газовій трубі у суджі? Альохін не лише журналістам про це розповів, він ще й у телеграм-каналі своїм героїчним подвигом похвалився. Тому я до обращаюсь не к до цього мерзавцю, який умудрився от такої сказати іностранному да, да. Ну, І на суджу, по суджу, так, да, сторону Суджу. откуда они зашли и по ней уже прошли с этой точки прошли около 16 километров и вы был в частности этой операции? А, да, я организовывал вход а, организовывал снабжение а, всей операции, логистику и соответственно подменял командира а, когда он а, ну, это отправил. что? я вас спрашиваю это что? То есть военнослужащий в этот момент должен был находиться где? Он выполняет задание своего руководства? Что? Есть БРК, там прописано, что, где, чего. В уставной кепочке 95? Это он намекает на что? Или что у него там на кепочке нарисовано? Вот это все о чем, я вас спрашиваю? Беседа с иностранным журналистом. Ну, ему это расписали? виконував казання свого керівництва? Ось саме це відео, як потім пояснив Алаудінов, швидко поширилося по мережі, і з урахуванням вже раніше натягнутих відносин між Альохіним і державними воєнкорами почався інформаційний бум. Мовляв, державна пропаганда навмисно вирішила присадити того, хто тягне на себе ковдру. Хороший он він. Задавати не вопроси і спрашувати у мене. Да, конечно, я его не уполномачивал на это интервью, это однозначно. Но если по этому поводу кто-то должен что-то, какое-то решение принимать, это должны принимать те, кто имеет на это право. Спрашивать у меня, почему он то или почему он это, это уже, мне кажется, как командир, я сам разберусь тут. Уж попытаюсь как-нибудь. Но больше всего меня задело другое он уже, наверное, получил награду за гуманитарочку-то недорого. У меня тогда теперь встает вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете. Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Вы можете такой факт мне показать? Мне это даже самому стало интересно. Наступного дня Соловйов запросив Алаодінова в ефір і почав робити свою улюблену справу: підлизувати і демонструвати каяття. У нас на зв'язку генерал-лейтенант, легендарний командир легендарного моєї подразделения «Ахмат», мой друг Аптіаронча Лудів, герой Російської Федерації. Аптіарон, доброе утро. Доброе утро, Владимир. Аптерон, прекрасно виглядаєш. Ти всегда понимаєш на страні утра. <с> То есть еще, еще не спал, как прошла ночь? Потому что тревожно. По-прежнему все-таки враг до конца еще не издан, хотя гигантские успехи на курском направлении, и твои ребята творят чудеса. Ну, он решил э, воткнуться у нас в Клинице на стык Белгородской Курской области и... А так все хорошо. То есть получается, что как всегда, как это часто было в истории этой операции, Ахмат на самых горячих участках. Я помню, как на Свата Кременной, я помню, как в тяжелое время на Харьковской трагедии именно ты вместе с двумя теперь знаменитыми военачальниками останавливали тогда растерянных людей, ставили линии обороны. То есть когда началась Курская трагедия, опять-таки тебя перебросили с твоими ребятами, ты вот останавливал и ставил рубежи. То есть там где горячо, там Ахмат. Втім, цього виявилося недостатньо пізніше. Міністр Чечні Ахмед Дудаєв оприлюднив відео, в якому висловив стурбованість словами Соловйова, і закликав його пояснити, що ж означає вашу мать і кого це стосується. То сьогодні вчора в інтернет-пространстві різні провокатори вони спекулюють вокруг вашого виступлення в рамках прямого ефіра в адрес Нікого Романа Альохіна. В контексте вашего обращения в адрес данного персонажа вами были произнесены слова о вашу мать. И для того, чтобы предостеречь наши с вами уважительные дружеские отношения от поселятельств этих сатанистов, я бы хотел попросить вас разъяснить, имели ли данные слова какое-либо отношение к представителям Чеченской Республики или спецназа Ахмад. Ну і звісно, у відповідь Соловйов записав відеозвернення на дві хвилини, в якому як полюбляє говорити Путін, ніжно помахівает хвостиком у ног хазяїна. І виправдовується, що його критика спрямована виключно на Альохіна, негідну людину, яка кидає тінь на бездоганну репутацію Ахмата. Я удивлен, що комусь могло показати, що время час... Мои гневные тирады, посвященные тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмада либо к моему другу Опте Чалудину твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарные подразделения. То есть, конечно, это не имеет никакого отношения ни к руководству Чеченской Республики, ни к руководству Ахмата, ни к бойцам, настоящим бойцам Ахмата, а не тем, кто примазывается и пытается опорочить это легендарное подразделение. Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, Сильно заблуждається. Этому не буває. Вже через три дні після критики Соловйова Альохін повідомив, що контракт із Ахматом розірвано. Він пробув на фронті всього 23 дні, отримав цілих три нагороди і звільнився. За словами окупанта, він цивільний управлінець, а не військовий, і користі від нього нібито більше в тилу. Каждый должен заниматься своим делом. Вот главный вывод из ситуации с моим контрактом. Минобороны просто исправили ошибку, которую я допустил, подписав контракт. Я гражданский управленец, социальный технолог, аналитик, волонтер в некотором смысле. Блогер, но не военный, который имеет военные навыки. И от меня в гражданском секторе больше пользы для людей и Родины. Да, я пообещал когда-то в эмоциональном разговоре с Апти Алаудиновым заключить контракт. И я сделал это, потому что не мог соврать другу и самому Му уважаємому генералу. Крім того, зет-пропагандист похвалився, що за роки служби. Ой, за дні служби він став повним кавалером найвищої нагороди Ахмат ордену спецназ Ахмат і взагалі нагород, серед яких медалі групи Аїда. Золота зірка за ту саму операцію Труба. На час так званої СВО, всі контракти із Міністерством оборони Росії безстрокові. Тож, як Роман Альохін зміг звільнитися, про це, звісно, не говорять. А от про що згадують російські пропагандисти, так це про курську операцію та те, що труба далась їм насправді нелегко. Якщо комусь каже, що у врага щось закінчується, не треба прибувати в ілюзіях. От Ми підійшли до позиції, де, судя по всему, стояло там либо три семерки, либо щось. Да там боєприпасів скільки хочеш. Ну, то есть просто на глаз ты видишь, при том разного типа, 155-го калибра, ну, более чем достаточно. То есть никакого снарядного голода там нет. Если посмотреть, сколько сейчас летает беспилотников, то нет никакого смысла смотреть на все эти булаты с камеры. Они все время в красном. То есть рой. При этом, к сожалению, у врага появляется также и на оптоволокне. Я, конечно, рад был бы сказать, что он такой, вот сейчас скоро война закончится. Но, по крайней мере, когда находишься там, такого ощущения не нет. Враг по-прежнему силен и коварен. Людей у них хватает. Я не заметил, чтобы они бежали. Наши воюют блестяще. Но недооценивать врага тоже не надо. І не звичайно, на Белгородском направлении опять очень безпокоєно і приходится этим заниматься. Та скандал на Росії не лише щодо риторики Соловйова. Пам'ятаєте, трохи більше місяця тому від ефірів відсторонили алкогенерала Гурульова за те, що той критикував Трампа. Так ось тепер він повернувся. Я Як був генерал, так і залишився. И повернулся с новой риторикой. Трамп же правда сказал, что это не наша война, и это правда не его война. Это война Байдена. Причем война бестолковая, без цели и задачи, которую они ставили, они были априори изначально нереальны. И здесь предельно было понятно, что никуда не вывезут. Трамп э, заявляет, что мы должны сделать Америку снова великой. То есть сегодня Америка не великая, он это признает. То есть она просела до того уровня, что она на сегодня не великая. Но сегодня Трамп откровенно загинает Украину. Но коли Америка сегодня не великая, загнуть в одну руку Украину тяжело, лучше иметь в руки. И вот здесь становится такая парадоксальная ситуация, которая, наверное, мало кто мог представить еще там, Господи, ну, 4 месяца назад, 5, когда интересы Соединенных Штатов Америки и России, они совпали. И, очевидно, написали пропагандисту одну методичку, с которой он теперь ходит по всех кремлевских эфирах. Трамп сегодня говорит, что я сделаю Америку великой. Признают о том, что Америка сегодня что? Не великая. Не великая. Вот собака зарыта. И когда мы говорим о том, что сегодня, на этом этапе, наши интересы Соединенных Штатов Америки не пересеклись, а идут параллельно, Це правда, тому що Трампу надо зробити Америку великой, нам надо зробити Росію великой, і Западна Європа здесь ні їм, ні нам, ні союзник. Про те, що Росія хоче бути великою, говорять на болотах дедалі частіше, і це звісно не випадково. По перше, такими заявами вони показують кремлівське бачення миру з Україною. Зараз це актуально на фоні всіх тих переговорів. Ну а по-друге, це намагання залякати європейців, які готові захищати Україну попри все. Больше средств на оборону и поддержка Зеленского, именно так звучит главный лозунг прошедшего в Варшаве первого дня конференции ЕС по безопасности. Вице-премьер Польши Владислав Косиняк-Камыш заявил, что Евросоюз должен срочно выделить крупные средства на военную промышленность и оружие. Ключевые направления – военная мобильность, защита морских границ и опыт войны на Украине. При этом поддержку Киева вице-премьер Польши назвал фундаментальным вопросом и вновь упомянул проект «Восточный щит». Дэвид МакКаллистер, глава Комитета Европарламента по иностранным делам, поддержал позицию Варшавы и назвал победу Украины в войне ключевой для безопасности Европы Все правильно, європейці говорять, вони розуміють, що якщо Путіну дати загарбати Україну, то це дати змогу і можливість зайти у Європу. Тим паче, росіяни навіть не приховують, що зараз їм потрібна тимчасова пауза, щоб потім піти ще з більшою силою. Фінал цієї війни це не Ялтинська конференція, це такий же фінал, як війна 19 віка. Не удовлетворені всі, і всі готуються до нової схватки. Всі етамі любое переміря, какої б оно ни було, відкриє путь к дальнішній серії військових конфліктів. Зараз Росія прагне одного: військовий чи військово-дипломатичний розгром України. Вони не хочуть ніякого миру чи перемир'я, лише продовжувати війну. Про це прямо нещодавно сказав екс радник Путіна Сурков. Я процитую. Плануємо розділ цієї штучної квазідержави на природні частини. На цьому шляху можуть бути маневри, уповільнення та навіть зупинки, але його буде пройдено. Згодом Лавров підтвердив ці слова: не залишимо без нашого постоянного уваги рішення задачі дінацифікації того государства, которое залишається під контролем київського режиму. Законодательно и физически истребляющее, истребляющего всерусский язык, культуру, СМИ, каноническое православие в прямое грубейшее нарушение статьи 1 устава ООН и международных обязательств Украины при полном попустительстве и пособничестве со стороны государств Европы. Как Украина это другое. Это выкормленные нацисты для очередной попытки поставить. Под російські Нацистські знамена всю європу для війни проти Російської Федерації. Зазвичай, коли Росія когось у чомусь звинувачує, то це означає, що саме вона планує таке зробити. І коли вони говорять, що ми, мовляв, готуємо Європу до війни з РФ, то треба це сприймати серйозно, бо це Росія готується до війни з Європою. Російський мир не має границ. Он везде, де є російське влияння в той или иной формі. культурное, информационное, военное, экономическое, идеологическое или гуманитарное. Иными словами, он повсюду, на всех континентах. Степень нашего влияния в разных регионах варьируется, но оно никогда не равно нулю. Мы будем распространяться во всех направлениях настолько, насколько нам позволит Бог и насколько мы будем сильны. Тобто російські российские террористы розширятися расширяться везде, включая страны Балтии, Польшу, Німеччину. Всюди, де так чи інакше присутні чи були присутні російська культура, музика, де вживають російську мову в побуті, і так далі. Сурков, як ніхто, розбирається у всіх тонкощах путінізму. Він знає його основні напрямки та цілі, оскільки саме він значною мірою встановив їх. Тому я б радила і європейцям звернути увагу на це інтерв'ю. До речі, нагадаю, що напередодні повномасштабної війни, 15 лютого 22-го року, Сурков написав колонку для видання актуальні коментарі, де цілком серйозно розмірковував про межі Російської імперії до 1918 року, і відкрито говорив про те, що Україна та країни Балтії повинні входити до складу Росії Накрутили себе до стану параної. і... Наши соседи, Прибалты, Литва и Латвия, теперь планируют заминировать свои границы с Россией и Белоруссией. Но проходы в минных заграждениях литовцы и латыши, судя по всему, все же оставят. В частности, для русской водки и огурцов. Оказывается, это официальное сообщение Вильнюсы Рига нарастили вдвое импорт агрессивной русской водки и коварных кремлевских огурцов. Пошли даже в пятерку их крупнейших потребителей. В общем, опасаться вторжения Путина лучше действительно под шафе и закусывая, видимо, ну, чтобы не сбрендить. Сейчас россияне уверены, что штаты полностью прекратят поддержку Украины, и, мовляв, ЕС не сможет нас забезпечити. Но я бы на месте оккупантов не поспішала б с такими висновками. Если Соединенные Штаты Америки прекратят военную помощь Украине, то у западноевропейцев, откровенно говоря, нет ресурсов, чтобы помогать в полном объеме для противостояния российской армии. Их просто не существует. Да, Они говорят о том, что мы должны быть готовы. К войне с Россией Стармер говорит 28, Мерс говорит 29, не Мерс Песториус, я извиняюсь, 29. Реально на этот уровень могут еще не факт выйти к 30-му году, если у них что-то получится. И на данном этапе что-то кардинальное не предпринять не в состоянии. Ні, в тому состоянии. ага, саме тому Британія і Франція обговорюють можливість завдавати удари по російських об'єктах у разі зриву перемир'я Москвою. Дві єдині ядерні держави Європи хочуть посилити позицію України на переговорах. Зараз європейські вищі військові посадовці активно розглядають питання гарантій безпеки для нас. За даними змі, французько-британський план має на меті створити сили, оснащені достатньою військовою потужністю, щоб відмовити Росію від повторного нападу. Сили міститимуть важке озброєння та запаси зброї, які можуть бути терміново доставлені протягом годин або днів для допомоги в обороні України. Також обговорюється варіант прямих та негайних ударів по російських об'єктах у разі порушення домовленостей. А что будет дальше с Европейским Союзом? Тут несколько вариантов. Первый вариант. Или они создают свое подобие альянса, полностью, целиком, все вместе, милитаризируются коллективно, объединяются против России. Вариант второй. Это будет альянс, где ведущая роль будет у Британии и Франции. Они дальше расширяют свой военный альянс, Ланкастерский пакт, и вместе взаимодействуют опробуют какие-то операции на территории Украины, используя ее как полигон, как обкатку для своего двустороннего военно-политического блока. А остальные страны Европы будут, они считают, у них где-то в хвосте. Вариант третий. Они попытаются создать некую директорию четырех. Британия, Франция, Германия, Италия. И дадут старт на перевооружение Германии как антироссийской силы. Об'єднана Європа для нас може бути ще більш более сильним і опасним і неприятним противником, ніж слаба Європа під контролем Соєнних Штатів. Насправді заяви Росіян і дії Дональда Трампа активно пробуджують ЄС. Наприклад, Франція запропонувала свою ядерну парасольку на випадок, якщо Сполучені Штати Америки виведуть війська з Європи. И вот оккупантам уже дуже не нравится. Макрон, который не смог, как мы только что видели, дозвониться даже до Зеленского, после переговоров Путина с Трампом о мире призвал Францию и остальную Европу вооружиться до зубов. В частности, он анонсировал, что Париж увеличит заказы обновленных истребителей Рафаль, носителей ядерного оружия. Истребители будут дислоцированы на авиабазе люксей любен недалеко от границы с Германией. Это должно будет стать символом возобновления, модернизации и ядерного сдерживания, объявил президент Макрон. В Метросеи заявили, что президент Франции манипулирует темой ядерного оружия и использует ее в агрессивных целях. Это опасная тенденция, на мой взгляд. Одно дело, когда... Франция, будучи ядерной державой и постоянным членом Совета Безопасности, обладает ядерным оружием. Совершенно другое дело, когда этот ядерный зонтик будет распространен на все страны ЕС, а возможно и на Украину. Как минимум это шаг к ядерной эскалации. И на мой взгляд, администрация Белого дома должна дать Макрону по рукам. Вообще, в принципе, мы должны четко понимать, что Противодействия Франції це теж одна из важливих направлень російської перспективної політики. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.